Записываем еще горячо сегодня. 2 попыточки ушло. Ну это, блядь, интересная связочка. Не то чтобы она сложная. Но когда у вас... Такие моменты присутствуют. То мы и так делаем все, ребята. Сейчас. Получается 3 портика. Мина. Не особо эта тактика рабочая, я сейчас заплачу. Давай, ну ладно. Да все, иди бей его уже, наебал. Ой, его. Ну, сержанта. Ку ему хули. Возьми лучше дракона, нахуй, ты тут кролик. Драконом ты сможешь передвигаться против ветра. Хотя тебе передвигаться особо не надо, да? Против ветра. Если бы еще дракон хп нахиливал, я вообще был бы рад. У меня Да, вампирки зачем? особо что-то нет. Так у Там по меня 5 хп, тоже что-то нет. такое есть же. Какие по 5? Это по 5 с 30-го только начинается. Блядь, точно. А кролик у меня хилится с то ли с 14, то ли с 15. С 14, с 14. Они же там начинают в морковку верить с 14 уровня. Там охрана. Ну, я не хочу, пошли нормально. Какой горячо? Ну, это не для Нет, нас. горячо. Нет, играем, играем. Бля, Бля, как бы так сделать? ты просто кувалду дай похуй. Зачем мы сержанта первым забиваем? Чтоб этот так все не нахиливал. Там не убивал нас. Так он всем атаку фармит. Вот именно. Ладно. Меня зауронили сейчас или как? Да, получается. Сколько нахуй? 200 хп сняли. Ну, туда к ним давай. Эх, давай. Я старалась как могла. Сука, что, блядь? Раздефал. Опа. Ради. Мастер дефа. Ей, Да. ей, Ты еще не ей, видел, как ей. я это... КМС 50. так и хотел там, да, все это. Я вот там еще прикольчики покажу. На архиботе какие. Юзай, Вау, юзай. без дроида. У тебя что-то звук опять двоится. Почему у тебя звук двоится? Расскажи. Ну это Всё. у кого-то. Кто сюда зашел? Никто не зашел. Нет, я с телефона. Ой, с телефона не сижу тут. Что-то начал двоиться как-то, это понимаешь, да? 3-2 раз. Раз, два, три. Я у мамы. Ну, уже не двоится. Заюзай фуляку. Он сейчас ходит. Рекомендую тебе туда. А, или он только что ходил. Я не слышу за игрой. А, нет, он сейчас ходит. Боксер только что ходил. Встань опять так справа, забайте его на этот. Или барика мимоход сорви. Да. Ну, кинь какой-нибудь. Фриз выпей, у тебя фриз чё, как есть? Да куда ты юзаешь, шлюха? И так нахуй. О, он сейчас ход потеряет. Умный. Умный ход. Зря барики, что ли, покупал? Согласен. Бля, вот бы на ставках так же, нахуй. Да я барики. Я что купил? Барики, газы все купил, кувалды купил, ранцы дарил. Четвертый все никак не могу купить. Не знаю, 4-й ранец как будто юзлess. Дерьмо, не? Вот там этот. Слышали, да, звук? Трахчения. Еще повыше надо было. Я думаю, достаточно. Нормально. Сколько нахуй? Достаточно. Достаточно. Завтра. Easy vibe. То есть завтра. Какой выход? Что ход надо делать? А что, какой ход? Блять, а куда он заюзал, алло? Куда так много? Коктейль. Еще как? Коктейл.
Есть у меня одна идея. Я же КМС. ПМС. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай. М, По-моему, они не должны заходить, потому что там уровень разворота слишком большой. Типа они вот так полетят. Вот так вот. Ну, попробуй, посмотрим. Идеально, идеально. Дистанции маловато, но похуй. Станции маловато, да. Ну ты бы коктейлем, возможно, больше снял. Да. Мне хотелось повыпендриваться. Все, тихо. Да ну, ты добил его? Ну нихуя Ну, в себе. натуре, Максон, сколько лет, сколько зим. Я тут уже двоих обработал почти. Ну, ему газ закинул, у него, по-моему, Да, заканчивается. Куда? Ну хватит. Меня Зачем ебут. тебя, больного? Да не, ну меня ебут конкретно. Там есть охрана или нет? Да, там сколько нахуй? Ну так сделай, чтоб не... Блин, ну я не знаю, что делать. Что лагать начало? И здесь у меня нахуй фул настройки. Я понял. Там что-то... Ты дуркуешь или шо, хуй? Что ты? Максим! Чё дуркуешь? Максон, кинь себе коробку, и то больше пизжи будет. Кстати, я согласен. Блин, Максон, кинь себе коробку. Говна дадут на палочке. А я юзал, да, по-моему, в этой попытке? Популяки уже. Да. Сколько у них Приз атаки? пей. Сколько нахуй? Не знаю, жарь его, блядь, я приду. Стараюсь. Бля, фу, юзанная уже штука. Мгм. Так, прицеливаемся калашом. Ага. Да не, надо было навесиком красиво, понял так. Тихо, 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 тихо. Ой, Да, все, все, умираем, умираем, умираем. Ой, убиваем. Трезиком Ну, тяни тогда умираем. этого петуха. Не, кинь реально эту коробку. Кинь ее. Кинь коробку. Ну, только подними ее попозже, да-да-да. Все, все, давай. Вот сейчас. О, а ты что, нихуя так, у тебя вообще ебать сет. Регенерация, бронебойность дали. Че, может тоже похохмачить? Не, я не буду хохмачить. Или может похохмачить? Раз, два, три. Ай, куда? Успел, успел. Ну, нормально снял. Бля, у бро там охранник. Где? Да Ты себе просто коробку дал? еще Коробку один дал себе? трез, да? А, снайперку. Ещё. Кстати, снайперку, да, давай снайперку. Там у тебя на бронебойность еще, да? Блять, останови. Останови. Ебёшь. Там Хоть надо на успеть. секунду А хуй, постой. бля. Там надо успеть. Че, у меня запись идет? Все, меня слышно, да? Алло? О, отлично, с кайфом. Останови эту планету. А что у меня Правильно. есть? Тише, тише. Играем, потеем. Так. Мне кажется, надо сделать вот так вот. Видели, что у меня есть, да? О, сука. И А лучше вертолет б ты есть. себе атомку собрал. Да нафиг мне. Зачем мне фейковая? На боссов как ты ходишь? Нет, плазмогана лучше. Плазмоган лучше, он А, полезнее. это я просто казуал. Я проходил всех таких боссов, когда у атомки на 3К она открывалась. Снайперку. Блядь. А что ты делаешь? Вернись назад и НЛО потрать. Подожди, я спрятал. Я спрятал. Ты куда? Такой детский, знаешь? Как будто в песочнице, блядь, это... Лопаткой вот это детской копаешь пластмассовой. Куда столько? Нет. А я, по-моему, все, я добрый вечер. Да? Да живем, живем. Нет, ты его добиваешь. А чем? Может тоже коробку?
Да рано, рано, рано. Когда у него кончится, нагонимся, тогда можно. Бля, чем бить его? О, липучку давай. А, А он липучкой прицеливался, понял? Слушай, ну короли тут прям тащат на этой армии, блядь, армии. Ну, мне кажется, для этих левелов это реально арма. Мне тут за возвращение фузы дали, я не постеснялся и купил себе... Ой, не понял? Я же думал, я вверху. Как я внизу оказался? Ай, сука! Опа. Ладно. Ну, как настоящие проигроки не отходим. После хода остаемся на месте, не двигаемся. Там чел, он фукулит. Опа, липучка пошла. А я, по-моему, не так надо давать, ее пониже надо бля, давать. липа что-то хуёво зашла. Мы точно победили? Мне кажется, мы можем сейчас проиграть в моменте. Ну, типа, как там говорил Аркадий Паровозов, все возможно, все бывает, так сказать. Ты что-то там мимо дети, я могу не... Это... Ну, короче. Мне вот плазмоган нравится, дамаг прям ебейший. Ну, огоньки долго горят. Не-не-не. Нет? Достижение У ж меня тебе показывал. плазмы нету. А, ты ж не знаешь? Я 12к добил. На Я фу- этом аккаунте? На своем. Да-да-да, на этом. Да, лих... Да... Блять, ну все, скриним. О, Сейчас нафиг... так Все, видео нафиг. её зовёшь. Так видео и